Ой, в общем, всем привет, ребятки. Сейчас ночь, очень холодно. Я сижу в домике и очень хочу есть. У меня есть консервы, я думаю, что было бы круто их разогреть, потому что холодные консервы — это мерзко. Блин, гирлянда сломалась. Контакты отходят. О, так лучше. Я не знаю, как это использовать и что это такое, но судя по вот этой вот картинке, ты поджигаешь пакетик, и он начинает гореть. Ну что это? Горящая херня, короче, какая-то. Мне кажется, что вот эту штуку нужно поджечь и положить сверху консерву. Хорошо, что я дошел до сюда и спрятался, потому что на улице просто ужасный проливной дождь. Это капец. Это просто капец. И сено. Нормас. Блин, может, найду сковороду какую-нибудь, потому что так не хочется прожечь здесь что-нибудь. Вообще моя идея очень простая. Я хочу поставить сковородку, в сковородку насыпать этой вот разжигательной жидкости и сверху поставить консерву. И будет прям самое то. О, какого черта это вообще здесь делает? Это, мать его, гидрокостюм. Зачем? Так, а это спасательный жилет. Я так понимаю, это для того, чтобы плавать в озере, которое рядом с этим домиком. Сковородки здесь, походу, нету. О, ребят, смотрите, что нашел. Это целая коробка свечек. Я на самом деле хочу устроить здесь атмосферу праздника, потому что я в тепле, и сделать очень много свечек. Зацените, ребят, как вам такая атмосфера? Мне кажется, что это очень мило. Все фарерцы привыкли к этому, то что не всегда дома очень мило. Даже в моем навознике будет очень мило. Будут симпатичные свечки по всему дому, которые будут гореть и создавать уют. Даже несмотря на то, что здесь попахивает говном. Кто-то, наверное, скажет сейчас, что я окончательно сошел с ума, но я взял все свечки, которые я только смог найти, и превратил загашник, коровий навозник в очень даже милое место. Мне кажется, что это можно назвать произведением искусства или же актом каким-нибудь. Но тут стало настолько круто, настолько невероятно волшебно, что я не знаю, кто такой херню еще может на этой планете заниматься, кроме как я. Мы выходим из комнаты, и что мы видим? Десятки свечей освещает загашник. По-моему, это охрененно, ребят. Ну серьезно. Все светится. Мне кажется, что это самый красивый загашник за всю историю Фарерских островов. Во все времена и все цивилизации, которые здесь когда-либо были, по-любому никто не допер до того, чтобы сделать здесь вот так вот. Прикиньте, как удивляться коровы или овцы, или кто здесь вообще живет, я не знаю. Когда начнут оттуда вот заходить сюда и увидеть вот это вот просто. И тут такой я стою и им говорю: опа-на картах, я художник, я так вижу. Поняли? Так, ладненько, складненько. Откроем консерву. Честно говоря, до конца не понимаю, как эта штука работает. Давайте попробуем ее поджечь.
Теперь ставим на нее консерву. Блин, фейл. О, грейся, грейся, давай. Может, еще одну? На всякий пожарный. Чтоб наверняка. Да, отлично горит. Давай, консерва. Ты будешь чудесно. В общем, ребят, подведем итоги. Консерва, приготовленная на химикатах. Я бы, конечно, не советовал вам так делать. Во-первых, потому что, это тупо. Во-вторых, потому что можно все спалить нахрен. Но, тем не менее, я попробую, что из этого получилось. Она реально теплая. Чудесно. Господи, как вкусно. О, доброе утро, ребятки. В общем-то, наверное, для вас это утро ничем не отличается от вчерашней ночи, потому что на улице все так же. Ночь. Но это все из-за того, что сейчас зима. День очень короткий, и ты засыпаешь ночью, просыпаешься ночью, и день только, там, не знаю, часов 5 продолжается, а все остальное время беспросветная ночь. Но я встал сегодня так рано не просто так. Я хочу сделать одну очень крутую штуку сегодня. Пока не понимаю, получится ли у меня это или нет, но, по крайней мере, я все сделал для того, чтобы получилось. Вот, кстати, как выглядела сегодня моя бичевальня. Просто разложился на полу и лег спать. Ничего необычного. Меня, конечно, удручает то, что за окном ни хрена не видно, потому что, когда я шел до этого домика, мне пришлось перейти очень много каких-то рек, каких-то тин, болот. И сейчас то же самое. Нифига я не буду видеть. Сейчас, пока собирал спальник, думал над одной интересной вещью. Над пирамидой ценностей. И как эта пирамида ценностей изменяется в соответствии с теми или иными условиями жизни. Вот я несколько дней назад жил в тепле, в уюте, в офигенном доме. И у меня была одна пирамида ценностей. Мне хотелось познавать, изучать и так далее. Сейчас моя пирамида ценностей просто трансформировалась и изменилась совершенно в какую-то другую конструкцию. Сейчас мне важно согреться, мне важно какое-то место, где не сыро. Мне важно, чтобы над головой была хоть какая-то минимальная крыша. То есть даже я, глядя на себя, могу сказать, что мои ценности как бы трансформируются в соответствии с теми или иными условиями. Я уже не говорю о каких-то других людях, у которых ценности могут быть совершенно другие. Я вспоминаю ситуации, когда мы с моей бывшей девушкой жили, я зарабатывал деньги и говорил, что мы будем тратить все деньги в путешествие, и ты будешь от этого максимально счастлива. Но это была не та вещь, которая делала ее максимально счастливой. Но мне в то же время казалось, что это единственное то, что нужно в жизни. Для меня как бы фактор путешествий, вот этот вот фактор счастья был троекратный какой-то, а для нее нет, для нее был намного меньше. И были совершенно другие вещи, которые делали ее счастливой. И теперь я начинаю понимать, что не для всех счастье одинаково, и для каждого счастье разное. И не нужно делать так, что вот если я сейчас тебе сделаю вот так вот, то ты будешь счастлив или ты будешь счастливым. Нет. В первую очередь самое главное понять, что есть счастье для того или иного человека, а потом уже это счастье делать. В общем, если это какое-то общее счастье расходится, то делать что-то вместе очень сложно и бесполезно. Ну все, пока, милый дом. Надо тебя закрыть, чуть не забыл. Кстати, касаемо ключа, я вообще не представлял, что он может быть здесь, но я просто насмотрелся, наверное, всяких фильмов, когда ключи от таких вот дверей подобного рода оставляли где-то недалеко, либо под ковриком, но коврика здесь, правда, нету, поэтому я банально просто догадался, что он лежит вон там вон. Это же чисто логика, ребят. Все лучше, чем ничего на самом-то деле. Уже начинает потихоньку светлеть, и более-менее рельеф уже видно.
Ну что, ребятки, надеюсь, вы умеете управлять вертолетом. Одинешенек. Более никого здесь нету, только я. Додумался, блин, полететь в жопу, докуда невозможно добраться в течение 8 месяцев в году, и только этот вертолет способен тебя донести до этого места. Население этого острова, куда я сейчас лечу, 9 человек. Там ничего нету. Я не знаю, что меня там ждет. Насколько радушно меня встретит это место. Вообще, смогу ли я приземлиться там, потому что никто не знает. Этот вертолет, он в 50% случаев разворачивается и летит обратно, потому что все зависит от ветра, который будет на вертолетной площадке там. Если ветер будет не тот, который должен, то приземлиться мы, к сожалению. Так, а это, насколько понимаю, нужно надевать на уши, чтобы не оглохнуть во время перелета, потому что будет очень громко. Блин, офигеть, вот в этих ушах я реально ни хрена не слышу. Я даже еле свой голос слышу, когда говорю. Такое чувство, как будто бы я в вакууме каком-то. Такое чувство, вы знаете, вот люди, которые ныряли под воду, я думаю, что вы это чувствовали. Такое ощущение, будто бы звуки распространяются очень странным образом, с какой-то то ли задержкой, то ли еще чем-то, с каким-то глубоким эхом. Будто бы взяли и срезали все верхние и нижние частоты, как будто бы звук очень глухой. Вот то же самое примерно в этих наушниках. О, другое дело, пришли пилоты, включили, тут все засветилось, так красиво стало, какие-то табло, айпадики, фиг знает, что это. Вот это я уже понимаю, другое дело, современные технологии, мультимедийные технологии, электроника. Ну чё, ребят, взлетаем потихоньку. Сейчас полетим. Сейчас будет мясо. Одену наушники, чтобы не оглохнуть чертям собачьим, потому что очень громко здесь. Офигеть, как же громко. I was made out of nothing. You were made out of gold. From gold and nothing comes something, but together we know. Won't you lie with me, lie with me? I was made out to look back, like I didn't belong. You were made up to keep out where I have come from. Won't you lie with me, lie with me? Sail away, we are the lucky ones. Sail away, together we can run into the deep for all to see. Won't you sail away? If you lie with me, lie with me. We were made to discover. We got nothing to lose. This is for one another. I've got nothing to prove. Won't you lie with me, lie with me? Sail away, we are the lucky ones. Ох, ни хрена ж себе, это чё, рога? Капец, куда я приехал? Здесь кто вообще живет? Курочка, иди сюда, курочка, курочка. Ты вообще агрессивная или не агрессивная? Знаешь, курочки бывают агрессивные, а бывают такие спокойные. Вот я не понимаю, ты какая? Ты скорее спокойная, да? Сейчас расскажу true story. Помните, когда я был на Оркнейских островах, я вам рассказывал историю про голландца, который ночевал в Толчке. Толчок находится именно на этом острове. Сейчас я вам его покажу. Тарарам, святой Толчок. Ну-ка, что-то здесь изменилось за это время или нет? Ни хрена ничего не изменилось. Блин, что-то все дома закрыты. Такси удовольствие. Просто
Есть такая тема в Скандинавии, что когда непогода, ты так или иначе можешь зайти в любой дом, чтобы укрыться от этого. Тут я решил прочекать, какое количество домов в принципе доступно для моего здесь проживания, и понимаю то, что ни хрена никакое, видимо. Так, это похоже на местную школу. Блин, может быть, школа открыта? О! Нормальненько. В общем-то, в случае, если что-то пойдет у меня не по плану, а судя по всему, оно так и будет, я смогу переночевать в этой школе. Ибо она открыта, здесь тепло. Так, как устроена школа на самом залупном острове с населением в 9 человек? Да никак она не устроена, потому что здесь нету детей, здесь никто не учится. Поэтому она, так понимаю, заброшена. Настенная карикатура Мария Элиуса. Вот, а это карта Фарер. Я сейчас нахожусь вот здесь, вот тут вот. На самом деле, это самая одинокая в мире школа, которую я когда-либо видел. Все такое мертвое, что ли. Но здесь очень много интересных деталей, которые я хотел бы вам показать, что говорит о том, что жизнь здесь все-таки когда-то присутствовала. Может быть, не сейчас, может быть, люди уже из этого выросли, но когда-то здесь кто-то точно учился. Я тоже так раньше в детстве делал. Вырезал всякие картинки и клеил на картонку. Блин, любопытно, что война дошла и до сюда, до этих маленьких островов. Тоже, видите, изображают то, что прилетели немцы, атаковали корабли, что-то здесь горит. А это самый милый, одновременно самый депрессивный рисунок, который я когда-либо видел. Ребенок просто взял и вырезал человека и раскрасил его разными карандашами. С одной стороны, это, конечно, очень мило, а с другой стороны, это настолько крипово, что ли. Посмотрите. В общем, если вы меня спросите, какого черта я вообще сюда пригнал, я вам попробую на это ответить. Здесь есть одно местечко. По моему мнению, это, наверное, одно из самых прикольных мест на всех Фарерских островах. И только ради этого места сюда стоит доехать. О, подъем в горку. Какой же ты тяжелый. Вот это вас тут расплодилось, ребятки. Немало. What's up, ребятки? Как жизнь здесь, на этих безлюдных островах, проходит у вас? Все хорошо, никто не тревожит, кроме меня. Как дела у тебя, спрашиваю? Куда пошел? Я с тобой поговорить хочу хоть с кем-нибудь на этом острове. Ну, пожалуйста, не убегай. Я ищу друзей, мне грустно. Я тебя умоляю, ну не надо. Ну, посмотрите, здесь же так красиво, вон. Давайте поговорим об этом, ребят. Пожалуйста, я хочу дружить. Ну куда? Ой, ну и пошли вы в задницу. Друзья из вас, как из меня, блогер, блин. Нехудышные. О, вот это видище. Вот это океанище, блин. Только одна проблема. Это похоже на дождь, а мне это ни к чему. Здесь настолько никого нет, что прям как-то страшно, одиноко. Господи, кто это делает, блин, идиоты? Зачем? Боже ты мой. Оба! Оба! На самом деле, хочу сказать огромное спасибо погоде. Погода! Спасибо! Океан! И тебе спасибо, что несешь проливные дожди ветрами в правильных направлениях и в правильное время. Мне кажется, что я схожу с ума здесь. Погода, говорю, с океаном. Но океан все равно. Я благодарю тебя.
Ты красавчик! Красавчик! Правильно, беги, беги от меня. Зло приближается. Зло здесь. Чувствую себя несмертным королем этого острова, и все подвластно мне. И силы природы, и животные, и даже я сам. Ну здравствуй, маячок-красавчик. Надеюсь, что твой хозяин оставил дом открытым. Белый такой, с красной шапкой. Как красная шапочка. Я назову тебя моя красная шапочка. Закрыто. Ничего интересного. Подсобка. Рад, что это утро произошло в этой школе, потому что круто просыпаться в какой-то непонятной школе. И что мне в ней больше всего нравится, это то, что в ней есть кондиционер. Первым делом, что я сделал, когда вчера пришел сюда, я врубил его, по-моему, градусов на 25. И здесь стало по-настоящему тепло. Когда-то в свое время здесь сидела училка и читала детям нотации или чего-то еще. Но сейчас здесь сижу я, а точнее лежу. Теперь о вопросах еды. Что я с собой сюда взял? Короче, трехразовое питание. Консерва. Консерву мы разбавляем чем-то в томатном соусе, тоже какой-то консервой. И чем-то в томатном соусе мы разбавляем каким-то паштетом, тоже консерва. Но чтобы совсем грустно не было, мы едим маис. Все это я назову main-группа, то есть основная группа. В основную группу я советую класть хлеб, потому что просто жрать консервы, это очень тупо. Потому что все это в масле каком-то, в томатном соусе, и, хочется проблеваться на самом деле, когда ты это жрешь. А если заедать хлебом, то жизнь становится проще. В этом нет абсолютно никакой необходимости, но я почему-то решил это взять. Это очень вкусно, хоть и вредно. Я купил печеньки. На эти печеньки я мажу вот эту вот шоколадную пасту и хаваю это как десерт. Я вообще не понимаю людей, которые пытаются свести свой рацион к чему-то одному. То есть он должен быть разнообразный, он должен быть вкусный. В конце-то концов у тебя нет возможности нормально себе что-то приготовить. Поэтому тебе нужно как можно больше его разнообразить, чтобы не стало противно от своего пребывания здесь с точки зрения еды.
А так тебе в принципе круто, ты можешь хавать консерву, потом кушать печеньку, на печеньку намазывать шоколадную пасту. А потом, чтобы быть максимально счастливым и получать определенное количество витамин, ты можешь взять грушу и схавать грушу. Вот так вот прям берешь ее всю и съедаешь. Груши это охеренно, ребят. Кушайте груши. К черту яблоки. К черту апельсина. Обожаю груши. Блин, выжать бы сейчас грушевый сок. Надеюсь, что местные не закроют эту школу. Так, что это у нас здесь? Видимо, раньше был чей-то дом. Но почему-то здесь обвалилась крыша. Do you sleep wide enough to wake, wide enough to wake up? Do you feel light enough to float, light enough to float on? О, ребят, это жестко, очень жестко. О, у меня лицо отмерзло просто на этом ветру. Дошел до какого-то домика. Я сомневаюсь, что он открыт, потому что отсюда идут какие-то провода к электровышкам. One chance, just one breath, just in case there's just one left. 'Cause you know that I love you. I loved you all along, and I miss you. Been far away for far too long. I keep dreaming you'll be with me, and you're never going to stop breathing if I don't see you anymore. On my knees, I'll ask last chance for all. Эта красота, безусловно, не для всех. Я бы сказал, даже для избранных. Но грустно то, что этих избранных становится все меньше. Даже посмотрите на эту деревню. Здесь 90% домов, они просто пустуют. Никто в них не живет. Все уехали в город. И я ни в коем случае не говорю, что это неправильно или плохо. Человек тянется к цивилизации. Но вместе с цивилизацией он теряет чувство прекрасного. Того прекрасного, что невозможно получить там, где-то в городе. А можно получить только здесь. Я ни в коем случае не говорю, что нужно бросать все дела и покупать билеты сюда, чтобы насладиться этим, наполниться этим. Нет, конечно. Это не для всех, и это не для многих, и более того, это тяжело. Это потрясение. И физическое, и моральное. Прежде чем лететь в эту красоту, надо миллион раз подумать, а нужно ли оно вам? А может быть, лучше остаться дома, перед телевизором или перед обогревателем, чтобы было тепло и уютно, чтобы можно было кушать вкусную еду и ни в чем себе не отказывать. Еще раз повторюсь, я к этому не призываю, но я хочу, чтобы каждый из вас не забывал, что нужно ценить эту красоту и нужно помнить о том, что она есть, нужно ей сочувствовать, нужно ей сопереживать. Я вообще не понимаю людей, которые говорят, что они умеют любить. Мне кажется, что тот человек, кто не видел эту красоту, тот человек, кто не чувствовал боль, кто не чувствовал холод, кто не чувствовал тяжесть, он не понимает, что такое любовь. Тот человек, который не умеет любить себя, тот человек, который не умеет любить природу, ведь это то, что было всегда и было до нас. Как он может говорить, что он может любить? Ну, то есть он может, конечно же, думать, что он все прекрасно чувствует, но чувство – это такая вещь, которую нужно развивать. Если ты над этим не работаешь, твоя душа шире не станет. Она будет все такой же маленькой, в нее многое не поместишь. Тот, кто не прошел просто все ипостаси жести и удовольствия, печали и радости, ему тяжело понять, что такое настоящая любовь. Тот человек, который не проехал по множеству стран, у него не было опыта, он не знает, как может быть, как бывает, как делать не нужно, а как нужно. Любовь – это опыт огромный,
безмерный опыт, который нужно получить. И только тогда, когда у тебя будет этот опыт, ты сможешь по-настоящему понять, что такое любовь, что такое радость, что такое преданность. А не просто растрачиваться на всех этими достаточно важными словами. В общем, спасибо, что были со мной. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И учитесь любить, ребят. С вами был Димася. Это конец этой серии, и увидимся в следующих сериях. В общем, пока. Нет,